Этому львенку меньше 3 месяцев, а он уже проявляет характер как настоящий царь зверей. Эти котята – гордость зоопарка. А ведь еще 50 лет назад все начиналось с 2 курочек и 2 кроликов. Сейчас семья лесной сказки – это более 100 животных. Фламинго, еноты, медведи, лисы. Чисто, красиво, озеленен. Цветов очень много, розарий заинтересовал вообще. Животные интересные. Да, очень все красиво. Чистенькие, ухоженные. Кабан замечательный. Звери все упитанные. Очень хорошо, наверное, за ними здесь ухаживают. О том, что животным здесь и правда хорошо, говорят в Союзе зоопарков и аквариумов России. И это при том, что зоопарк не получает государственную поддержку. По состоянию животных, вот просто выглядят они все очень замечательно. Где огород, там 2 козочки, и кто-то там давал морковку. То есть животные даже и не хотят есть, дали им кусочек морковки, они даже не стали есть. С 2006 года директором лесной сказки работает Сергей Писарев. Именно с его приходом на базе зооуголка был официально открыт зоопарк. Кстати, за пару месяцев здесь родилось 69 малышей. И это рекорд в России. Один из них вот сидит среди вместе с нами сейчас. Это замечательные львята, которые у нас появились впервые. Но у нас тигрица каждый год приносит потомство. У нас косули каждый год рождают. У нас олени каждый год приносят потомство. У нас в этом году медведи первый раз принесли потомство. И я могу перечислять очень долго. И это как раз оценка труда всего коллектива зоопарка. Потому что если животное принимает решение рожать, значит им комфортно в зоопарке. День рождения зоопарка собрал 100 барнаульцев, но стоит отметить, что такой поток людей сюда приходит каждые выходные. И, конечно, самые главные гости здесь по-прежнему – дети. Мне понравились лиса, волк, енот. И больше всего понравился мне черепаха. Маленький тигр? А почему он больше всего тебе понравился? Потому что он хороший. Кстати, семья лесной сказки продолжает расти. Скоро в зоопарк привезут дагестанского тура, а в будущем здесь появится белый медведь. Ирина Корчагина, Александр Антропов. День с толком.